Всем привет, это пожалуйста канал Фишка. Подписывайтесь. Приятного просмотра. Тут рыбешка. Самое главное, не спеши. Пидораски играя на сядет, тебя встань, ты будешь стоять. Она, видишь, это испугался и сказал, что она всего года присутствует. А есть сказать, команда. Долгий луч. Что молчит? Схватывай. Ты проломит лед. О, пошла. Лед проломи, пусть она поставит чуть. Сейчас она чуть пойдет. Проломлен, говорит. Видишь, как медленно шла она, может, из-за этого и медленно так шла бы. Че? Я тоже в шоке. Я не Послушай. пойму, телефон. Короче, пока что-то молчит. О, пошла. Проснулась. Ну прям на видео ты обязательно вышлю. Давай, идем. У нее там что, карась вот тут? Да. Ну хочу снять, разожмите мне. О, она открылась сама.